А где звук-то? И других стихийных бедствиях подробнее в новом видео. Ставьте... Суд назначил меру наказания лишение свободы сроком на 15 лет. В камине в 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа, твои обещания, пустота. В камине в 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. В камине в 6 утра, разбитая душа. Устал я жить, все обиды тая, уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклу бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний вздох. И звезды мирно в этой
спать.